Жили-были старик со старухой. Было у них из всего добра один горшок. Вот пошли старик со старухой в поле работать, а горшок на дворе оставили. Прибежала мышь, увидала горшок и стала в нем жить. Прилетел петушок. Чей домок горшок? Кто в дому живет? Я мышка-пескуха, а ты кто? А я петушок, золотой гребешок. Пусти меня к себе. Иди. Стало их двое. Прибежала ящерица. Чей домок горшок? Кто в дому живет? Я мышка-пескуха. Я петушок, золотой гребешок. А ты кто? А я ящерица-красавица. Пустите меня к себе. А, иди. Стало их трое. Пришел медведь. Чей домок горшок? Кто в дому живет? Я мышка-пескуха, я петушок, золотой гребешок, я ящерица-красавица, а ты кто? А я медведь, ваша смерть. Испугались звери и из горшка убежали, а медведь ударил лапой по горшку, да и разбил.